Доброго дня, дорогі друзі. Минув ще один тиждень, і ми з вами знову разом. Це іміджовий проект Одеської національної академії харчових технологій, Обери професію зі смаком та її ведучий Олег Романовський. Ми знаємо про вищу освіту. Все наші гості сьогодні Бондар Сергій Миколаївич, кандидат технічних наук, доцент, декан факультету технології і безпеки м'ясних молочних продуктів та екологічного менеджменту. Доброго дня, доброкобить дня. Олексій, начальник відділу заступник начальника відділу молоко та молочні продукти метро Кешенкері Україна. Доброго дня. Добрый день. Так, Олова Ольга, выпускник 2012 года, магистр. Доброго дня. Доброго дня. Сергей Николаевич, какие основные тенденции развития академии на сегодняшний день вашего факультета? Наш факультет это одно из крупных структурных подразделений, славное, без привлечения сказать, академия пищевых технологий, которая в этом году, как вы знаете, исполняется уже 110 лет. Это 110 лет замечательных инженерных традиций. В нашей академии развивается достаточно много специальностей, связанных с пищевыми производствами. Мы готовим высококвалифицированных технологов, экологов, экономистов, менеджеров, бухгалтеров, автоматчиков, специалистов по компьютерно-интегральным технологиям, специалистов по экспертизе в таможенном деле, виноделов. Ну, в рамках такой узкой передачи, узкого эфира, очертить все специальности нашей Академии достаточно сложно, и охарактеризовать их тем более. Вот. Но то, что важно в преддверии приема документов в наших будущих абитуриентов, а прием документов, напомню, начинается 2 июля, сказать нужно, что в нашей академии подготовка бакалавров, специалистов и магистров осуществляется по 25 специальностям, и в нашей академии более 120 различных программ подготовки и специализаций. То есть для тех людей, которые решили связать свою жизнь с пищевыми производствами, выбор очень широкий. Наш факультет с 1969 года осуществляют подготовку специалистов для мясной молочной промышленности. И в прошлом году мы начали подготовку специалистов в области водных биоресурсов. Ну, так чтобы проще было нашей уважаемой аудитории, я скажу, что мы готовим все специалистов, которые владеют всеми необходимыми знаниями в области производства мясных продуктов, молочных продуктов рыбы, морепродуктов и также готовим экологов по трем специальностям. Экологическая безопасность, прикладная экология, экологический контроль и аудит. Два направления подготовки на нашем факультете. Это пищевые технологии и инженерия. Второе направление ⁇ охрана окружающей среды которая затем трансформируется в три важных специальности для Украины. Экологическая безопасность, прикладная экология, экологический контроль и аудит. Наши технологии получают диплом бакалавра по пищевым технологиям. Это позволяет им быть мобильными в дальнейшем. Когда они будут после бакалаврата поступать в магистратуру, либо на уровень специалистов, они могут выбрать практически любую технологическую специальность. Так уж устроены наши программы подготовки. Пять кафедр на факультете существует, три из них выпускающие. Традиция этих кафедр достаточно давняя. Мы имеем четвертый уровень аккредитации, как и Академия в целом. Это позволяет нам достаточно быть уверенными в будущем в том плане, что конкурентов в области подготовки таких специалистов в Украине еще нужно поискать. Напомню, что на весь бывший союз вузов подобного профиля и подобного уровня было всего несколько. Ленинградский, Московский, Киевский и Одесский. Причем э, на сегодняшний день в Украине конкурировать с нами может только Киевский вуз, Университет пищевых технологий. Да и то, те специальности, которые представлены в нашей академии, не представлены там. И э, если говорить о выборе будущей специальности наших абитуриентов, я опять же как патриот своего факультета, своей специальности, своей академии должен сказать, что лучше, по моему мнению, чем технологические специальности, ну просто не существует. Если брать в целом полезность, если вы хотите этих, этих специальностей, этой работы для человечества, для нации, для людей, для каждого отдельности индивидуума. По той простой причине, что именно эти продукты, про которые мы здесь ведем речь, дают все необходимое человеку для его нормальной жизнедеятельности. Это и экологическая сторона продуктов, связанная с содержанием различных посторонних соединений. Это и пищевая ценность продуктов, это и, если хотите, вкус, аромат и удовольствие от поглощения пищи, которое тоже немаловажно, если говорить о процессе пищеварения и влиянии пищи на здоровье человека. На нашем факультете обучается на сегодняшний день более 500 студентов. Напомню, что у нас есть и дневная форма обучения, и заочная. Большая часть, конечно, студентов сконцентрирована на дневном обучении. Здесь мы имеем четыре учебные группы, в зависимости от того, на какую специальность студенты поступают к нам на первый курс. Одна группа – это те люди, которые изучают все, что связано с производством мяса, мясопродуктов. Вторая – молока и молочных продуктов. Третья группа – рыбы или водных биоресурсов, так сейчас говорят об этих продуктах. И четвертая группа – это экологи, которые специализируются больше в части экологии пищевых продуктов и производств. В дальнейшем студенты могут выбрать себе специализацию после того, как они получат диплом бакалавра. Это специализации, которые связаны, например, с технологией жиров и жирозаменителей, специализации, которые связаны с экологической экспертизой проектов, с производством пряностей для производства мясных продуктов, с производством детских диетических молочных продуктов, специального назначения в том числе. Словом сказать, факультет развивается, точно так же и Академия, не стоим на месте. Мы пытаемся уловить в своем учебном процессе все самые современные мировые тенденции. Мы поддерживаем тесные взаимосвязи с нашими уважаемыми спонсорами и работодателями, которые нам позволяют в нынешней непростой экономической ситуации выживать и развиваться, они приносят свой вклад в развитие Академии, помогают нам осуществлять учебный процесс, производственную практику, что очень важно в нынешних условиях. Словом, я считаю, что мы на правильном пути, и в таком русле нужно двигаться в дальнейшем, и Академия думаю, для наших будущих абитуриентов является таким хорошим ориентиром маяком для выбора будущей специальности. Ну вот вы сказали, что о сроках начала приема. А какие тесты необходимо принести с собой, чтобы успешно поступить на ваш факультет? Ну, как и в прошлом году, те абитуриенты, которые будут поступать на наш факультет, они должны пройти обязательное тестирование в украинский язык литература. Математика является у нас профильным предметом как и для всех технологических специальностей. Третий ребят на выбор – химия либо физика. Причем напомню, что по математике как профильному предмету, начиная с этого учебного года, введено такое правило Министерства образования, вступительный балл в сертификате должен составлять не менее 140. Все остальное – дело техники. Жизнь расставится на свои места, конкурсный отбор у нас достаточно такой приемлемые в плане поступления на места по бюджетной форме, что является, по бюджетной форме обучения, что является одним из преимуществ нашей Академии. Помимо всего прочего, не следует забывать, что Академия пищевых технологий находится в Южной Пальмире. Это море, прекрасный воздух, прекрасные пляжи, это веселая студенческая жизнь, это компактное расположение корпусов. Общежития у нас находятся все на территории Академии. Добираться до места учебы проблем никаких нет. Возможность прохождения практики на самых передовых предприятиях Украины и за рубежом, получение нескольких специальностей, это тоже является преимуществом нашей академии. Мы, студенты нашей академии могут получить военное образование, офицер запаса, это уже у нас традиция. Многие студенты и студентки традиционно на факультете, на четвертом курсе получают офицерское звание. Вот то, что я хотел бы вкратце для начала сказать о нашей факультете. Ольга, вы выпускник этого года. Нет. Кроме того, вы участник инвестиционного проекта. Инвестиционные проекты – это далеко не новость для нашей Академии. Вот, но расскажите, пожалуйста, что такое инвестиционный проект и в каком конкретно проекте участвовали вы? Ну, я участвовала в инвестиционном проекте по разработке молочных продуктов функционального назначения. Это Инвестиционный проект, который в последующем предусматривает получение прибыли, а также обеспечение населения, жителей города Одессы, рациональным питанием. То есть, фактически, это, скажем так, заказ для конкретного предприятия да. с научной точки зрения. И вы, как ведущий студент да, этого факультета, участвовали в этом проекте, да? Да. А кроме вас еще участвовали студенты других Конечно. факультетов? Участвовали также студенты мясное на мясного направления комбикормов экономисты, которые делали нам экономическое обоснование наших разработок, также консерщики. Ну и в целом получилось, получилось как ком, готовое предприятие, да, да, для реализации. А, хорошо. Вот вы проучились пять лет. А, есть ли у вас уже сейчас работа или вы находитесь в поиске? Ну на данный момент я нахожусь в поиске, так как а, а, в течение Обучения. У нас проходили ярмарки вакансий. Сейчас после окончания поступило множество предложений, и я сейчас ищу лучший вариант для себя. Хотелось бы, конечно, работать в Одессе. Ну, пока думаем. Ну вот, касательно работы в Одессе, у нас сегодня яркий представитель, скажем так, реализации такого плана это Кобец Алексей, заместитель начальника отдела молоко- и молочные продукты Метро Кэшн Кэри Украина. Леша, вот ты выпускник прошлого года, как тебе удалось за такой короткий промежуток, не то чтобы попасть на работу в Метро Кэшн а еще и получить такую должность заместитель начальника. Ну, я разместил э, свое резюме будучи еще студентом сейчас э, на пятом курсе в интернете, э, где э, э, выставил все свои данные. Mm -hmm. э, э, за этот период у меня наш, нашли э, ряд э, предприятий, которые предлагали э, различные э, варианты. Э, среди э, всех предприятий было выбрано именно Metro Cash and Carry, поскольку это компания с Мировым именем компания лидер занимает ведущее место на торговом рынке, пришел туда сотрудником изначально, получил также лучшего сотрудника фреш-отделов за квартал и вскоре стал заместителем начальника отдела. Uh -huh. uh, есть ли какие-либо uh, планы у метро Cash and Carry по поводу дальнейшего сотрудничества с пищевой академией? Uh, действительно есть, они uh, очень перспективные, компания динамично развивается. Uh, буквально вот в этом месяце, 7 мая, проходила презентация uh, компании uh, в Одесской национальной академии пищевых технологий, uh, поскольку ожидается третье открытие метро в Одессе. Uh, uh, необходимо как бы набрать э, квалифицированных сотрудников, э, молодых специалистов. Э, э, одесские э, выпускники пищевой академии являются примером, э, скажем так, амбициозных студентов. Э, в связи с этим было принято решение, чтобы провести презентацию именно в Одесской национальной академии пищевых и технологий, и все желающие могли прийти на это, на эту презентацию и желающих достаточно много было. А кто-то еще из компании или в частности из твоего отдела заканчивал нашу академию? Есть несколько человек, которые работают в нашей компании. Ярким примером является мой начальник, который также закончил пищевую академию и продолжает работать. То есть фактически студенты Академии являются хорошим, таким, хорошей основой для дальнейшего развития больших компаний? Да. Сергей Николаевич, как вам студенты, которые учатся сегодня и вот закончили свое обучение? Знаете, Олег, как это может быть и звучит нескромно из моих уст, но я считаю, что наши студенты самые лучшие. Не только в Академии на Украине, а как же иначе может быть, да? Ведь с этими студентами мы проводим 5-6, а то и больше лет жизни. Значит, для них это становится своеобразный второй дом. Мы стараемся свой учебный процесс построить таким образом, чтобы студентам было комфортно, уютно, чтобы они были уверены в будущем, чтобы они определились либо как преподаватели, либо как ученые, либо как производственники. И много тому примеров, ведь за нашими плечами многолетняя, многодесятилетняя, можно сказать, история факультета и... Многие из наших студентов на сегодняшний день такие, как Виктор Григорьевич Гарбус, это гордость факультета, наш выпускник и наш спонсор, меценат, можно сказать, да, кто его не знает, кто кушает мясные продукты, сложно в сложном Украине таких найти, в некоторых случаях даже за рубежом. Это Александр это торговая Петр... фирма «Гармаш». Это совершенно верно. Александр Петрович Огоровский, второй такой яркий пример, или не сказать, братья Чагоровские, которые сейчас являются лидерами в молочной промышленности Украины, задают тон интонацию в развитии этих, этого вида продуктов. И в целом Академия является таким надежным брендом. Поэтому и наши выпускники соответственно это мы должны соответствовать, мы прикладываем все усилия для того, чтобы это было действительно так. Знания ни для кого не секрет, которые студенты на первом курсе приходят с теми знаниями, с багажом знаний со средней школы, достаточно на сегодняшний день, конечно, слабовато, если уже положить руку на сердце и сравнить тех абитуриентов, которые были 10 лет назад, да, немножко попозже. Ну, таковы реалии, ничего с этим не поделаешь, мы должны работать с любым студентами. Главное, чтобы человек молодой понимал, что от него хотят. И еще более важное, чтобы он понимал, что он хочет. А мы постараемся для этого создать все условия. Наши выпускники у нас поддерживают с нами тесные связи на протяжении многих-многих лет, после того даже, как они закончили «Альма-Матер». У нас есть база данных наших абитуриентов, а и студентов, и абитуриентов, даже те, которые не поступили к нам в прошлые, позапрошлые годы. Мы пытаемся с ними поддерживать связь. Это важный участок профориентационной работы, помочь людям определиться. Высокий уровень знаний наших студентов традиционно подкрепляется на различных конференциях. Они участвуют в международных, всеукраинских, зарубежных конференциях, имеют ряд дипломов, виноград. Они занимаются активно спортом. Мы уделяем много внимания в Академии здоровья наших студентов. Хороший медицинский пункт, профилакторий, база отдыха на берегу Черного моря. Все к услугам наших дорогих студентов. И в будущих абитуриентов я хотел бы сориентировать именно в наш вуз, ведь опять же повторюсь, важнее в этой жизни, чем здоровье человека, ничего нет, а пищевые продукты это то, что непосредственно влияет на здоровье человека. И ни от чего так не зависит по статистике, если брать все факторы, влияющие на здоровье человека, само здоровье, как и от потребления пищевых продуктов. От правильного питания. верно. Леша, правда ли, говорит Сергей Николаевич, настолько ли хорошо учиться студентам? Ну, по крайней, мере, по крайней мере, мне очень даже хорошо было учиться, особенно последние три курса последних. Есть что вспомнить. Как бы учился в магистратуре, каждый день что-то новое было. Проходил ли ты практику на каких-то крупных предприятиях, или это было только академия? Ну, практику мы начинали проходить еще с первого курса, ознакомительную. Начиная с третьего курса это была уже производственная практика, на четвертом технологическая. Я в данном случае проходил на одном из ведущих предприятий страны, это Белоцерковский молочный комбинат, где... Посмотрел, какой уровень должен быть работы предприятия. То есть предприятие работает по системе ХАСП и СО, то есть по международным стандартам. И, то есть те знания, которые я получил в академии. Они это, еще были подкреплены с практической точки да. зрения, да. Оля, и вот у тебя есть возможность обратиться к будущим абитуриентам и сказать свое мнение по поводу того, понравилось ли тебе учиться на этом факультете. Ну, мне очень понравилось, поскольку у нас очень хорошие специалисты квалифицированные, которые делятся не только своими знаниями, но и опытом, помогают во всем. Также у нас очень активная жизнь проходит по мимо учебы. Это различные походы, это различные праздники. Так что жизнь не пройдет скучной, незамеченной для вас. Поступайте, приходите, будем ждать вас. Ну що ж, дуже дякую за цікаву розмову. З вами сьогодні були Бондар Сергій Миколаївич, кандидат технічних наук, доцент, декан факультету технології і безпеки м'ясних молочних продуктів та екологічного менеджменту. Кобець Олексій, заступник начальнику відділу молоко та молочні продукти, метро Кешенкарі Україна та Колова Ольга, випускник, 2012 року, магістр. А також програму Обери професію зі смаком та її ведучий Олег Романовський. Це іміджовий проект Одеської національної академії харчових технологій. Легко вам тижня.